победителем номинации «Лучший дуэт» становится Миша Марьев! Твой французский поцелуй, ты целуй меня, целуй. Твои губы как цветы с ароматами весны. Твой французский поцелуй. На самом деле, о господи, какой это прогресс. Можно я пару минуточек займу эфирного времени? Миш, спасибо огромное тебе за эту песню. Мне кажется, что это намного больше, чем просто песня. Она навсегда в моей душе. Я тебе очень благодарна за французский поцелуй. Спасибо огромное. Решила так, пришлось сказать пока, но просится к тебе.